посвящается татарским девушкам и женщинам. Потому что татарские женщины самые лучшие хозяйки. Они замечательно заваривают чай и готовят удивительное татарское блюдо чак-чак. Невзначай заглянул на чай. Просто выявилась в доме заварка. Не гадал, не мечтал, так уж вышло, не знал, что нарвался дружок на татар. Әйтмә миңа, әйтмә яратам, дип шаяруың ташла ямси.